Ну как? ты? Я ну конечно все знаю, Слава Богу, ты пришел! Слава Богу, ты пришел! Значит, у нас урок физики. Посадил две тряпку, она выросла и замочила его. Итак, сегодня я буду спрашивать три закона Ньютона. Закон Архимеда, свойства электрического магнитных полей, постулаты вот, закона Бора, строение атомного реактора. Итак, кто хочет ответить? Понятно. Ну, сегодня 25 мая 2012 года. Минус вторые лунные сутки месяца жатвы по 1985 году. И значит будет печать Бука Александр! Вот, опять подпортило. Я же ничего не знаю. Итак, Александр, выбирай тему. Я выберу законах мест. на 50 звонок другу и помощь аудитории. Ну, я выбираю звонок другу. Как, уже? Так быстро? Да. Это. Сегодня уже ему звонили. Вам тоже -то не звонить хочу. Сегодня ей ему звонили. <laughs> Окей, тогда я выберу подсказку 50 на 50. Внести 50 на 50. Да не очень как-то. Давайте я тогда у зала спрошу. Зал, может быть, кто-нибудь знает закон Архимеда? Отдельно в жидкость или газ действует сила, Главное по модулю, веса выясненной воды этим телом. Спасибо, мальчик. Закон <плодисменты> ну, Архимеда, она, рожа аж. Уже. Вы уверены, Александр? Да. И это правильный ответ!